Мам, мне надоело играть в мобильный телефон. На улице очень жарко гулять. Что мне делать? Кто это там такой? Надеваки! Надеваки, заходи ко мне в гости, поиграем вместе. Звук поставим на всю, и соседи не спят. Кто под нами внизу, вы простите меня. А потом о любви говорит до утра. Это юность моя, это юность моя. Звук поставим на всю, и соседи не спят. Кто под нами внизу, вы простите меня. А потом о любви говорит до утра. Это юность моя, это юность моя.